Фундаментальные проекты имеют поддержку разработчиков и крупных фондов. Психологически тяжело видеть рост мемов, пока фундаментальные монеты остаются в стагнации. Но долгосрочная перспектива у Ethereum намного сильнее, доминация биткоина на рынке снижается. Это может быть признаком начала нового сезона роста альткоинов. Доминация биткоина снижается уже 1,5 месяца. Этот период может предшествовать взрывному росту альткоинов, как это было в предыдущем цикле. Альткоины и блокчейны получают больше инвестиций, чем мемы. Но рынок подталкивает людей к краткосрочным спекуляциям вместо долгосрочного подхода.